Доброго дня, це телеканал Соціальна країна. Будемо сьогодні говорити про дітей, про їх розвиток, про наслідки. Здається, що дитина повинна спершу почати вміти ходити, а потім піти у дитячий садочок, потім обов'язково до логопеда, а потім вже до школи. Тому сьогодні у нас в студії логопед-дефектолог Світлана Шептухіна. Добрый день. Добрый день. Мы попробуем разорвать эту цепочку. Сначала пошел ходить, потом пошел в детский сад, потом обязательно в наше современное время надо пойти к логопеду, ну а потом уже можно идти и в школу. Вообще, чем занимается логопед, логопед-дефектолог? Логопед – это тот специалист, который решает проблемы, связанные с речью речью как устной, пассивной речью, так и активной речью, и, и не только то, что мы слышим, но и то, что потом вот происходит, когда ребенок попадает в школу, mm -hmm. это и письмо, и чтение. То Ак... есть эти проблемы тоже решает логопед. Активное и пассивное я вот здесь не разобрался, чем. А она... то, что ребенок понимает и то, что он говорит. То есть если я говорю с ребенком, а у него есть какие-то проблемы, то он может вообще не воспринимать мою речь. Получается. Да, и такое а бывает. Как русский язык, так и украинский, да. так и английский. Да. То есть если, допустим, мы с дочкой изучаем какой-то текст, слушаем на английском языке, и она не может его повторить, ей нужно идти к логопеду, логопед должен исправить. Эту проблему. Ну, это немножко не так. Тут больше начинается все с бытового уровня. Если вы обращаетесь к своему ребенку и он не понимает вас на бытовом уровне, то тут как раз нужно поработать с пассивной речью ребенка. То есть ребенок говорит. I not а он и не говорит вообще. А вообще, вообще да. молчит. Если нет пассивной речи, тогда об активной. Есть речи. такой диагноз ⁇ Задержка речевого развития ⁇ Это вот самый распространенный на сегодняшний день диагноз и насколько он опасен, можно ли все исправить с помощью логопеда. Задержка речевого развития ⁇ это ставят диагноз деткам до трех лет. Так как еще поставить точный диагноз в этом возрасте не все специалисты могут, и не всегда это возможно. Вот поэтому ставится задержка речевого развития. То есть если в три года ребенок ничего не сказал вообще? Не обязательно. Либо плохо говорит, либо действительно молчит, ничего не говорит. Тогда ставят задержку речевого развития. Я думаю, что любая бабушка может вспомнить такую ситуацию, когда один из знакомых детей молчал до шести лет, а потом как заговорил, может быть, все-таки дать ребенку самому заговорить или обязательно нужно привлекать к этому логопеду? А, ну, смотрите, как существует такое м, понятие до трех лет даже вот многие логопеды отправляют деток идите растите развивайтесь после трех приходите и будем смотреть, потому что вот как раз ждут три, когда ребенок заговорит, потом некоторые родители ждут, когда выговорится. Шесть лет, конечно, это уже не тот возраст, когда вот нужно ждать до шести лет. До трех еще можно подождать, да. Но иногда бывает приходят и действительно уже там в два и два с половиной видно речевые нарушения, тогда ждать не стоит. Нужно работать. Речевые нарушения, то есть вы просите ребенка просто сказать там яблоко, мама, папа, или какие-то другие есть вообще тесты, они более сложные, как Ну, Диагностика вот происходит немножко, да, по-другому, ведь приходят детки, которые вообще не говорят, угу. естественно, он ничего не скажет этот ребенок, поэтому нужно найти причину, почему ребенок не говорит, выявить ее, естественно, уже идти оттуда, устранять эту причину, и речь как следствие уже потом появится и пойдет и уже корректировать непосредственно речь, которая появится. Как мы раньше жили без логопедов там, в Советском Союзе 30-40-50 лет назад? Вот, ну, не помню я, чтобы вот и меня водили к логопеду, э и единственное, что, не знаю, там подрезали как-то там уздечки, уздечки, да, на, по -моему. на языке, и, по-моему, это все. Шли и нормально вот росли и вырастали. Ну, действительно, скажем так, даже не 30-40, а 10 лет назад угу. еще эта проблема не была настолько вот, актуальной, не было такого огромного количества детей с проблемами речи, да, как на сегодняшний день. И поэтому и не приходилось так, в общем-то, обращаться, и не настолько была востребована эта специальность, как логопед-дефектолог, например. Да. А на сегодняшний день, да, этот процент очень велик. И, скажем так, вот, даже участвуя в международной конференции, которая два года назад была, уже тогда озвучивали цифры 85 процентов детей идут с нарушениями речи то есть у кого-то слабее у кого-то сильнее но это уже цифры такие очень серьезные а есть какие-то причины почему вот в наше время такие вот нарушения и такие цифры 85 процентов ну, скажем так, в основе этих цифр, конечно, лежат больше неврологические какие-то моменты, которые отражаются потом на речи, да, вот речь как следствие уже идет, затрагивается, но на сегодняшний день это и экология, и наши продукты в которых не хватает тех нормальных веществ, которые должны быть, когда вот мама ходит беременная, да, она их не получает ребенок точно так же. Uh -huh. И соответственно иммунитет ребенка слабее и он более подвержен всем этим изменениям и не идет то полноценное развитие. вот в первый год жизни тот э, период, когда развивается речь, он не получает э, именно от организма с да, вот, того всего необходимого и соответственно идут задержки точно так же, как и речевого, так и психического развития. Вот на сегодня это очень-очень часто. То есть продукт свою роль играют в этом. Ну и также вот эмоциональная составляющая наших мам на сегодняшний день. То есть особенно если это мегаполис, то мамы работающие вечно в проблемах. А это эмоциональное состояние, Потом, когда она вынашивает ребенка, это все передается, и опять-таки это иммун, иммунная система на, да, того же ребенка. А родители как-то сами могут определить, что да, вот что-то вот с ребенком уже не то, пора идти к логопеду. Какие mm -hmm. есть основные такие вот признаки? не говорит ребенок, да, вот до трех лет, например, тот же пример, либо не всегда реагирует на какие-то инструкции того же бытового уровня, не отвечает, либо пользуется очень таким маленьким словарным запасом, да, да, нет, два с половиной года или три года, а больше слов нет. Либо это совершенно непонятная речь. То есть он очень-очень много всего говорит, но разобрать, что говорит ребенок, вообще непонятно. Поэтому хотя бы, если вот такие предпосылки есть, хотя бы один раз до трех лет, там два с половиной, три года, но стоит показаться логопеду, чтобы он провел уже диагностику и сказал, если речевое нарушение и не стоит ждать, и нужно работать, либо у вас еще есть время, все нормально. Бывает очень часто, что ребенку ну, больше и не нужно. Uh -huh. Ему достаточно тех десяти слов, которыми он там, да, пользуется. А, хорошо, вот, допустим, есть такие нарушения, мы как-то вот так э, приметили, что, да, вот с ребенком что-то не то. Uh -huh. Как потом нам найти хорошего логопеда, потому что ты можешь зайти в интернет, и там их для города Киева, ну, несколько десятков, я думаю, это точно. Ну, uh да. -huh. Вот. Каким образом найти того логопеда, который тебе точно поможет? Ну, это, конечно, такой очень-очень <свят> очень сложный вопрос, наверное, на сегодняшний день. Ну, чаще, скажем так, логопеда все равно э, ищут и рекомендуют тот, кто уже обращался, да. И даже я на сегодняшний день работаю больше по рекомендациям. Э, ну вот либо действительно зайти в интернет, найти э, сайт, посмотреть, посмотреть, какие услуги предлагает логопед, с чем он работает, с какими проблемами, прийти на диагностику, попробовать. Если что-то не пошло, потому что здесь еще очень важный момент это взаимодействия ребенка с логопедом, потому что это да, процент того результата, который потом будет. Если что-то не так не пошло, попробовать еще одного логопеда, поспрашивать, ведь мамочки между собой общаются, есть в любом случае кто-то где-то был, уже пробовал, уже знает и а раннее развитие, которое сейчас очень, очень распространено, mm -hmm. еще до садика, развивайки, все мы все мы вводим, mm -hmm. а это благотворно влияет на развитие речевого, допустим, аппарата. И меньше проблем уже таких логопедических. Или наоборот, мы чего-то там форсируем события, мы пытаемся ему чего-то научить, а ему нужно просто детство, игрушки ну и больше там обнимашки и целовашки. Mm -hmm. а, ну, скажем так, развивающие занятия это однозначно не лишнее. Mm -hmm. Единственное, конечно, это все должно дозироваться. Потому что у нас очень мамы любят еще гнаться за модой. Ага, вот эта соседка побежала туда, и мы побежали туда. Этот побежал туда, и мы побежали. Поэтому здесь, конечно, должно быть все очень разумно. Да, это помогает развитию речи, потому что это накапливается тот же пассивный словарь, о чем я говорила ранее. И все это остается, и ребенок в нужный ему момент начинает это все применять, действительно. Поэтому не лишнее, но должна быть правильно, более разумно все это. Логопеды не пробуют не лечить заболевание, а его предупредить. Допустим, есть много курсов для беременных. Туда же может прийти логопед и сказать, вы знаете, вот беременные мамы, из-за того, что вы здесь переживаете, здесь стараетесь работать, здесь плохо кушаете или кушаете не то, ваш ребенок уже внутри мамы недополучает этого, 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 а потом через три года мы с вами опять встретимся, но у вашего ребенка уже будут какие-то проблемы. Практикуют ли логопеды? вот такие вот тренинги, курсы, беседы, приход и рассказ для беременных. Я думаю, что на сегодняшний день это крайне-крайне редко единичные случаи, когда вот такие какие-то семинары проводятся и можно на них поучаствовать. Mm -hmm. ну, у нас это скажем так, проблема сейчас очень такая актуальна, но и она и новая и развивается. Вот не настолько еще все активно. Потому что даже пойти вот для молодых специалистов и получить какую-то помощь в плане вот даже логопеда, крайне-крайне да, мало специалистов. Поэтому эта тема очень актуальна, но в то же время для развития она не открыта. А есть какие-то причины э, того, что 85% детей имеют какие-то проблемы э, с речевым аппаратом? То, что э, мы там, не знаю, какие-то там сосательные конфеты современные используем, э, больше э, смотрим телевизор, чем э, наши сверстники там, 20 лет назад, uh -huh. меньше общаемся с детьми, мы там больше болеем и так далее. То есть мы… Просто не развиваем свой речевой аппарат последние там 10 лет, потому что есть компьютеры, ноутбуки и так далее. Угу. Ну вот смотрите, как я сказала ранее, причина, э, вернее, речевое расстройство, оно уже идет как причина какого-то нарушения. Угу. И зачастую это бывает вот либо неврологические, либо психологические какие-то расстройства у ребенка. И если это психологические, то, конечно, это могут быть абсолютно разные факторы. Это могут быть и те же телевизоры, и стрессы, которые ребенок в семье получает. Э, невр... Логически это зачастую вот больше либо передается какая-то часть наследственным путем, да, вот на генном уровне, либо что-то приобретенное, там, сложные роды, например, либо первый год развития, очень много там заболеваний, вирусов, какие-то ребенок перенес. И, соответственно, будет, да, уже, ну, это нагрузка на нервную систему, и уже как следствие идет, естественно, недоразвитие, либо нарушение речевое. Поэтому здесь вот нужно выявить правильно причину, почему идут речевые нарушения, и уже, соответственно, вот исходя из этой причины, устраняя ее, уже работать потом с встречи. А как лучше работать с логопедом в группе, где есть двое-трое деток, угу. или все-таки индивидуально? Потому что я помню, как э, с моей дочкой, э, но она была испугана. Если бы рядом было пару детей, э, которым бы также какую-то палочку в рот засунули и прижали бы там где-то язык, и она бы пробовала угу. там выдыхать или говорить букву Р, то он, на втором ребенке она поняла, что ничего страшного нет, угу. и сама бы тогда тоже это сделала. Но, смотрите, если это уже речевое нарушение, если прям диагноз. И, да, речевой, то и дарить чего-то, конечно же, это работа индивидуальная, однозначно индивидуальная, потому что там все поставлено на чувствительности, то есть ребенок должен это прочувствовать, услышать, понять, и тогда будет результат от этих занятий. Групповые занятия они тоже ценные, результативны по своему, потому что ну, больше для, нацелены для тех детей, которые либо вот предупредить да, uh -huh. вот нарушение какое-то речевое, либо помочь развитию речи. Там уже очень рекомендуется как раз такого плана, как групповые занятия. Если посерьезнее, или там, например, ставить звуки, то, конечно, это индивидуально. Здесь единственное, что вот обыграть эту ситуацию, дать понять, что она не пришла там к врачу, и ни в коем случае мамам не говорить о том, что мы идем к логопеду, это врач. Вот, а мы идем к тете, которая с тобой поиграет и научит тебя там говорить, например, там, такой-то звук. Все, и ребенок, он совершенно придет, вот, с другим настроением, с другими эмоциями он будет играть, и он с удовольствием прибежит и в следующий раз. А родители как-то могут помочь логопеду, но ну, индивидуальное занятие, ну сколько uh -huh. длится, ну час, ну uh -huh. полтора часа, да, ну и все. А потом дома как-то родители должны обращать внимание на то, насколько... Как правильно строится предложение, исправлять и там говорить, как это правильно, угу. чтобы не было каши во рту. как-то вот говорит, что там говорить четче, там чуть громче. Должны ли это делать родители или дать ребенку опять-таки развиваться как-то самостоятельно? Ну, если есть речевое нарушение, то самостоятельно здесь уже, конечно, не вариант, однозначно, да. Здесь, если уже идет работа логопеда, то подключаются и родители. Угу. Конечно, они должны помогать по-своему, и эту работу ведет сам логопед, да. Когда он видит что да вот в этот период уже нужна помощь родителей либо бывают такие моменты когда еще вот их помощь лишняя и может немножко даже не в ту сторону завести mm -hmm. вот а когда у ребенка уже получается идут результаты то конечно да родители должны акцентировать внимание помогать Потому что очень часто вот ждут до 6 лет, как вы ранее говорили, и там уже нужно работать с привычкой. Ребенок уже заучил какие-то слова неправильно, это уже вот привычка, которую нужно вот как раз родителям помогать от нее избавляться, акцентировать, да, внимание. Для взрослого нужен ли логопед и может ли там в 30-летнем возрасте человеку помочь логопед правильно как-то вот все произносить? Да, логопед работает как с детками, так и со взрослыми, и действительно очень э, и часто обращаются взрослые, потому что вот как раз в тот период мамы все ждали, хорошо выговорится, выговорится, потом выгорелся, а речь все равно вот такая каша во рту как бы, да, и осталась. <с> и когда сталкиваются с такими проблемами, как человек-то умный, все нормально, получая должность, ему нужно общаться с людьми, э, то здесь возникают проблемы. И, конечно же, тот, кто это понимает, нормально оценивает, тот обращается к логопеду, это все устраняется, да. Это такая, конечно, работа немножечко посложнее, <говорит> чем с детками, но э, человек, ну, взрослый человек, он помогает своим сознанием, да, он себя больше контролирует, э, но. Взрослые тоже, да, занимаются. Небольшое отступление. Видео, как вообще ведущий новостей готовится к выпуску новостей. Для того, чтобы все выговорить, для того, чтобы разбудить свой речевой аппарат, свой ум, скороговорки и насколько легко и просто она это делает. Смотрим. Едко кота по хвилях катавки, кит на китія 33 кораблі лавірували, лавірували та не вилавірували. Затвердили, що на дворі трава на траві, дрова, раз, дрова, два дрова, три дрова. Дрова вшир двору, дрова вздовж двору. Не в двір дров треба видворити дрова на дров'яний двір. Одна корел на горі, перо на орлі, гора під орлом, орел під пером. А ще королева клара, суворо карала Карла за крадіжку коралів. Ну, а горох у городі виріс не бували. Горобці город пограбували. На радванці цілющий сік квітки нарциса. Він цілує тіла м'язи. Цигани цінуються й засіб і цим засобом з дитинства. У червні четвер, четвертого числа в 4 чверті години, чотири чорненьких чумазеньких чортеня креслили чорними чорнилами креслення. Назвичайно чисто, надзвичайно чітко. Нагадаємо, віз сенька саньку сонькою. На санках санки скок, сенька, з ніг, саньку, бік, соньку в лоб. Всіх за мет проте. Не той товариш, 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 хто при товариші товариш товариш, а той товариш, товариші, товариш, хто без товариша, товариша товариш, від товариш, товариш. Тим часом хорхи хотіли хліба, ховрахам давали рибу. Ховрахи халви хотіли та просити не уміли. Хто нам може підсказати, чого ще їм треба дати? Заболіло горл, горло в бо горила багато говорила. Женя ж джільми не дружив. Завжди женя б джіл дражнив. Женю бджоли не жаліли, та дражнила, не жалили. Нагадаємо, їхала хима до Максима візком традайкою. традайка трохоче, сива кобила вести не хоче, ну а бурі, бобри, брід перебрали, забули бобри, забрати торби. У жахливу зливу під кущем дуже з жукжмелем. А от черепаха чаплю ввечері пригощала чаєм з печево. Миші в шароділи, шість шарфів шерстяних з'їли. А ще дідусь опанас нам купив ананас. Тож приходьте до нас, почастуємо і вас. Это закарпатские коллеги разминаются перед эфиром новостей. То есть, я так понимаю, что у ведущей нет никакого неврологического заболевания, она все выговаривает и строит предложение правильно. А если я не могу произнести самую элементарную скороговорку «на дворе трава, на траве дрова», то значит, у меня есть вот, какие-то неврологические расстройства, мне сначала нужно, наверное, к психиатру, психологу, да, а потом уже к логопеду, если что-то не так. Нет, не обязательно. То есть можно это научиться? Просто проработать артикуляцию, да, и Почувствовать, как, как лучше, как быстрее. А, хоть, да, хочется вернуться опять к, к детям. Они иногда путают буквы, они иногда путают слова с слоги. Это тоже вот расстройство логопедическое и тоже это все исправляется с помощью да, логопеда. Да, да, это как раз работает с этим логопедом. А в детском садике есть логопеды, насколько я mm -hmm. понимаю. А в школе присутствует логопед, который следит первый класс, второй класс за какими-то. И... то есть это эффективно, да? То есть да, практически во всех школах на сегодняшний день есть логопеды. Они ведут начальные классы как таковой. И выявляют ну, деток с нарушением речи. То есть в начале года они как раз их диагностируют и потом в течение года составляют программу и с ними работают. А откуда программа, если вы говорите, что вообще это все ну, вот новое, да, и хороших специалистов не так много. И не потому, что много плохих специалистов, а вообще, как бы вот профессия и специальность достаточно нова. Откуда логопедия к нам пришла? Какие страны были задействованы для того, чтобы взять вот эти вот программы, методики. И применить здесь даже не в программах и методиках, а имеется в виду программа индивидуально под ребенка, то есть под его нарушение, что что нужно с ним проработать, звуки. А если это касается школы, то на сегодняшний день очень большое количество детей, которые просто делают там огромное количество ошибок при письме, да, там пропускают буквы, переставляют, вот так, как вы обратили внимание. А при чтении то же самое, тяжело прочитать слово, начинаем слово читать, пока до конца конечного слога дошли, то уже начальный там первый, второй слог забыли. Вот. И как раз э, логопед видит, ага, если есть такого рода нарушения, значит, он работает именно в этом направлении. Если нужно только со звуками проработать, то со звуками. Ну, а это учат в университетах, э, как бы это везде все одинаково. Есть какая-то такая хорошая методика для мам, чтобы они правильно учили детей читать, допустим, чтобы не было и не закладывались эти все нарушения, ошибки, чтобы логопед потом все это не исправлял. Угу. Ну, скажем так, вот ошибки, которые делаются при письме и при чтении, это уже как следствие речевого диагноза. Если речевого нарушения нет, то как таковой они и нормально потом учатся дети читать, при письме все нормально происходит. Единственное, когда учат буквы, то желательно учить их как звуки. Если это буква М, «м» да, то мы произносим как М. Если С, то С. То есть убираем вот те, которые Э, да, например, перед буквой стоит. Учим как звуки. С, М, П. И тогда легче будет ребенку соединять их с гласными, и естественно легче пойдут слова. Количество языков, которые сейчас изучает современный ребенок, они не вредят на самом деле э, мозгам, голове и речевому аппарату. Э, есть ли какое-то разумное количество языков, и вообще когда лучше начинать изучать иностранные языки? А про украинский и русский мы, мы не говорим, мы говорим про французский, немецкий, вот то, что добавляется еще и к английскому ну, скажем так, головной мозг ребенка очень пластичный, очень гибкий, и если никаких как бы нарушений нет, все нормально, ребенок нормально развивается, то он абсолютно нормально может воспринимать еще там дополнительно один и два языка к родному. Причем накапливается больше изначально пассивный тот же словарь. То есть это не обязательно, чтобы он прямо и проговаривал, и начинал называть слова на иностранном языке. Он даже если их накопит, то потом обязательно их выдаст, название этих слов. Вот. А если же, конечно, ребенок не особо владеет своим родным языком, то, конечно же, нагружать его еще дополнительными иностранными языками пока не стоит. Лучше вот, да, как бы откорректировать родной, а потом уже постепенно... <связываем> опять-таки дозированной степени вводить иностранный язык. А у кого больше проблемы, у мальчиков, у девочек? Я думаю, что родителям тоже важно знать. И, допустим, если мальчика лучше оставить в покое там э, до трех с половиной там лет, <связываем> то девочку уже в три года там нужно вот уже стучать во все колокола и бежать к логопеду. или наоборот? <связываем> ну, вот наверное, как вы и сказали, что мальчика можно до трех там смело оставить. <связываем> И э, мальчики, да, они такие более ленивые все-таки в этом плане. И э, потом действительно часто там 3-3,5, и он заговорил. Вот. Девочки, да, они обычно раньше начинают говорить, поэтому если в 2-2,5 девочка не говорит, то мамы, ну, большинство мам они сами переживают и ведут к логопеду. А, но вот, как показывает практика, все-таки, если это речевое какое-то нарушение, вот тот же там диагноз дезортрия, то он больше почему-то цепляет мальчиков и передается вот даже наследственным путем больше по мужской линии. А дезортрия — это что? Дезортрия — это речевое нарушение. А дыхание уделяет ли внимание логопед дыханию? Потому что есть такие проблемы, вот мы читаем, да, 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 то есть вот чтобы можно это убрать, и вы обращаете на это внимание? Да, конечно. Да? Но вообще работа логопеда, она очень комплексно так составлена. И сюда входят и дыхательные упражнения, и обязательно артикуляционная гимнастика. И очень многие современные логопеды используют логопедический массаж, тот, который повышает чувствительность. Да? Потому что те детки, которые приходят с проблемами речевыми, у них зачастую либо это слабо работают мышцы может губы щеки те же да вот а, тот же язычок он либо очень зажатый либо очень слабый и здесь конечно вот при помощи массажа как раз вот идет очень очень хорошая такая помощь ребенку <связычный> а там дуть шары какие-то там да. это тоже да, все ну, все да помогает, единственное да? что специалист смотрит кому какие упражнения <связычный> нужно кому подбирать кому какой шар нужно выдать Yeah. А, заикание. Ну, в детстве бабушки говорили, да, это его испугали, и его там нужно еще раз, наверное, испугать, где-то выскочить uh -huh. из-за угла, и заикание это пройдет. Что такое заикание? Да, это особое речевое такое нарушение, и, конечно, причин здесь может быть очень-очень много. Опять-таки здесь очень хорошо провести хорошую диагностику, выявить причину, чтобы да, вследствие потом на это влиять. Скажем так, тема, которая на сегодня до сих пор актуальна во многих странах мира, и очень-очень много литературы разной написано, очень много было всяких исследований проведено, и, скажем так, некоторые формы заикания до сих пор ну, до конца не открыты. Как? Что? Что поможет, да, ребенку? Но однозначно это дыхательные упражнения, однозначно это массаж, однозначно это какие-то еще дополнительные э, вот методы, как плавание рекомендуем, да. Но нужно смотреть, потому что э, больший процент это все-таки связано с неврологией, нарушение неврологического плана. Каким образом плавание влияет на заикание? Расслабляются мышцы, mm -hmm. э, причем вот как раз верхнего там плечевого пояса, да. И э, здесь же наша грудная клетка та же диафрагма и выравнивается дыхание тоже при плавании. Поэтому это способствует потом более действительно плавному и легкому там, дыханию. После. А в интернете можно прочитать такие рекомендации, я их называю ни о чем. Больше разговаривайте с ребенком, просите, чтобы он описывал там свои какие-то действия. А нужно ли это делать и действительно это помогает или это просто так вот нужно было написать статью в интернете? Угу. Ну, конечно, с детьми нужно разговаривать побольше, это их развитие. Угу. Вот. Но подбирать, да, темы которые ему интересны, которые его будет действительно вот, цеплять. Потому что если это будут разговоры ни о чем, то понятно, что результата там особо никакого не будет. Да, родители должны разговаривать с детьми, должны им читать сказки. Должны их водить даже там, ну, опять-таки, смотря какой возраст, водить в театры, чтобы ребенок потом, он получает там свою дозу эмоций, и mm -hmm. идет потом, и повторяет, и причем повторяет слова, те, которые не очень хорошо получались, уже вроде как и лучше получается. А если ребенок разговаривает, ну, как это сказать, сам с собой, да, наверное, mm -hmm. я за своим ребенком это замечаю, то есть мы можем идти в лес, она убегает далеко, и она беседует, и я чувствую, что это школа, что она вызывает кого-то на доске, это нормально, или, ну, разговор сам с собой, это какое-то психологический психическое уже расстройство mm -hmm. и нужно как бы вот заволноваться. Э -э, ну, смотря в каких ситуациях. Иногда это абсолютно нормально, ребенок проигрывает, э -э, ему хочется так играть, ему хочется так проговаривать как раз-да. Э -э, но если это постоянно и неуместно, тогда стоит обратить внимание на это родители да, и показаться уже тогда специалисту. А пение помогает, не помогает, стоит ли, если ну, явно у родителей нет ни слуха, ни голоса, в общем. Угу. Ну, как раз при заикании очень часто рекомендуется пение, потому что опять-таки там идет разработка диафрагмы, да. Очень такой хороший дыхательный э, момент. И э, ну, однозначно это неплохо, однозначно не лишнее. И если у ребенка есть желание ему нравиться, то. Почему бы и нет? 85% мы узнали детей страдает на расстройство речевого аппарата, да, так можно сказать. Но есть специалисты, которые эти расстройства легко устраняют. Светлана Шептухина, врач-дефектолог, один из них. Спасибо вам большое. Всем. Хороших вам пациентов, родителей таких адекватных, я бы так сказал. До телеглядачев на телеканале ⁇ Социальная Краина ⁇ мы с Чаповернымысь.